если ты, мама, не приедешь, я повешусь. И направила письмо в епархию. А тем только дай. Ко мне люди идут, а туда не идут. Жила мама, ее кормила, и на момент пенсии. А сама она не привыкла работать. И поэтому, куда ты понесла деньги туда, в монастырь. И на этом все было зациклено. Да какое же насилие? Ну какое насилие? Же тут проповедь. Ну возьми, что там неправильно написано, вон. Ну что там неправильно? Что? К чему придраться? Там же не к чему придраться. Это я с лавры это же брал, вот по крохам собирал. Вот это вот. Вот эти вот книжки, вот это вот. Дай им вот там, кто спрашивает, это раздавай их бесплатно. Это же правда Божья. Ну они ж их послали. И делайте вот так. А они ж все крещеные и верующие. И с нисхождением относятся. А те нажимают на них, давайте вот так. Так там ничего нету. Давайте вот так, и все. А тем деваться-то некуда. В них семьи, в них с должностей будут снимать и прочее. Это я уже сделал сам. И мой личный, как частный. Да, это уже мой. Ну, запретили, но Господь не запретил. Я не подчиняюсь запрету этому и ихнему приказу. Ну, как венчал, так и буду венчать. Как крестил, так и буду крестить. Буду все совершать. Только печати не буду ставить, а буду совершать. И апостолы совершали без печати. Так от чего? Ну так пусть свергают, но Господь-то не свергает. Господь дает, если бы сверг Господь смеялся, так ни один бы человек сюда бы не пришел. А так народ идет. Да пытались, но так они что, чтоб шел на поводу в них-то. Все упирается в деньги. Сейчас, везде, сверху донизу. Не платишь храм, платить деньги, закрывать надо. Покойный тот открывал, и сюда пришел к голым стенам ведь. Храм был опахан ведь. Тут пустыня была, ничего не было. А теперь сейчас, как я так 40 лет так сижу. На пятый десяток пошел, уже 2 года. Так что ведь? Ну я ж в дело, пусть глядишь, на дело-то. Куда я их ведь? Я ж дорогу строил за эти жалкие копейки ведь. Я же в карман не взял. Она же ведь, вот, все ж пользуются. Мост этот же я делал ведь, через который этот же трактор не проходил сюда, в Беларусь, если дождь пройдет. А сейчас тут совсем другой. И сам же архиерей, когда приехал, так тут говорить, как город у вас. Да, ну все же меня ведь. Конечно, договариваться лучше. Ну так не хотят же. К нему бы шли бы, тогда бы. А так ко мне идут, так это тут уже. И тот недовольный, и этот недовольный, и все недовольны. Не пойду, потому что несправедливый. Что хотят, и хоть ведь вверх ногами станут. Я с пути с этого не сойду. Это нехорошим кончится. Ой, это как пошло старообрядцами, пришел Наполеон. Как Сталин попересажал всех в тюрьмы священников, так 41-й год пошел. А сейчас будет друг на друга, Россия на Украину. Это 2 народа, которые неразлучны, нераздельны испокон веков. Наши предки соединялись, а нас рассоединяют и сталкивают, чтобы мы дрались ведь. Раскол, ну так видишь,
Мы же зациклены сейчас на условия, как бы комфорт, на деньгах. Он поехал на какой машине. Да у меня 20 лет эти машины. Такие, чтобы на меня не показывали вот так вот. Так я по ночам выезжал на Требу и по ночи приезжал, чтобы меня не видели. Стыдно мне было слушать вот эти вот слова. А сейчас это в открытую. Я с пути с этого не сойду. Вот до смерти. Будь верен мне до конца, и дам тебе нет славы. Одного казнили на Урале, другого в тайге, а теперь моя очередь. Так выживают истинных священников в Нижегородской епархии. И где только священник истинный по истинному пути идет, не так, как они. Ну что же ведь сделаешь? Рыба-то с головы гниет.